Хулиганство и вандализм – детские игры 21 века. И сегодняшний день стал тому доказательством. Но обо всем по порядку. Вечный огонь в костер превратили нижегородские подростки. Памятник погибшим воинам использовали в качестве грелки. Случайные прохожие в Кремле застали, как двое подростков забрались на постамент и грели руки у вечного огня. Это надругательство над памятью. 822 тысячи грековчан ушло на фронт. Из них не вернулось более 360 тысяч. И вечный огонь – это символ мужества, самопожертвования грековчан. И то, что совершили эти ребята, это кощунство. В церкви девушки выступали. Я лично это сравниваю с тем поступком, как и здесь. Памятники – это святыни. Неприемлемо такое поведение с такого рода вещами. Это в высшей своей степени невоспитанность. Я думаю, что с детьми нужно проводить, соответственно, с подростками беседы, соответственно, родителей можно и наказать. Там есть пост полиции. Видимо, они не видели этот случай. Все комментарии вам дадут в батальоне. Дело в том, что мое общение с вами отвлекает меня от несения службы, поэтому все вопросы в дежурную часть.